Акафі священомученику Іоанну, архієпископу Ріжському і всій Латвії, избранный архиерею, предивный угодниче Христов, церкви православные, крепкое ограждение, страны нашей ходатай и заступниче, прославляя прославшего тя Господа, похвальное пение восписуем ти, як уже имея велей дерзновение ко святей Троице, от всяких нас бед свободи дозовем ти. Радуйся, священомученичи Иоанне, скорый помощничи и теплый к Богу предстателю. Ангелов творчий, владыко всех, восхотев церковь латвийскую в годину гонений сохраните, и людям страждущим утешение даровати, предызбра освяти и поставите освятителю Иоанне, архипастыря и проповедника правды Отечеству Твоему, мы же вопием Ти. Радуйся, земли латвийские, прозябение святое, радуйся, родителей благочестивых, отрасль пречестная, радуйся, добродетели родителей твоих унаследивый, радуйся послушанию и трудолюбию ими наученный, радуйся от юности разум совершенный явивый, радуйся из млада Христа возлюбивый, радуйся вся заповеди Господне непорочно сохранивый, радуйся, велий плод духовный о Христе сотворивый, радуйся, священомученичи Иоанне, скорый помощничи и теплый к Богу предстателю. Видя суету мира сего тленного, всем сердцем вожалел еси отче Иоанне, мир сей оставите и во иночестве Богу и церкви послужите, благословением же и молитвами святого праведного Иоанна Кронштадтского утвержденный, усердно восприял сие благое и легкое иго Христово, воспевая Творцу всех ангельскую песнь «Аллилуйя». Разум Богопросвященный Твой виде, Владыка Господь, благоволи поставить и Тя начальника вертоградих духовных, да православные отроки богомудрые христианскому благочестию научиши, соблазном же богоборчества колеблемых в разуме церковнем утвердиши, мы же от словес Твоих и ныне вразумляем и вопием тисице. Радуйся, светильниче всесветлый, радуйся, проповедниче изящный, радуйся истинного богословия златословесный учителю, радуйся юных, добрый наказателю и попечителю, радуйся, страх Божий и начало премудрости в сердцах посомых насадивый, радуйся, праведные жизни, образ верным показавый, радуйся, яко Твоим к Богу молением, от врага оградивый, радуйся Твоим предстательством, на путь спасения восставляй, радуйся, священомученичи Иоанне, скорый помощничи и теплый к Богу предстателю. Сила благодати Божия осенитя отче Иоанне, егда святитель Михаил, болезни отягчен, вожелай иметь тя помощника себе в трудех апостольских, тем же собор святителей возведеть облажение, в сан епископский в лавре святого благоверного князя Невского Александра, ты же жезл архипастырский, яко крест приял еси, к подвигу ради Христа себе уготовляя, и пая избравшему тя Богу, аллилуйя. Имея в сердце своем огне любви божественная, спасение ради душ человеческих пастырски подвязался еси святителю Иоанне, на кафедрах богоспасаемых городов Таганрога, Твери и Пензы, егда же Божиим попущением прииде на церковь гонение лютое, мужески противостал еси врагом Христовым, начало исповедничеству своему полагая, сего ради песнями похвальными ублажаем тя сице. Радуйся, церкви Христовой, избранной служителю, радуйся, ересей смуты неправды искоренителю, радуйся, апостолам поревновавый, радуйся, сосуде Духа Святаго, радуйся, злострадание темничное за Христа претерпевый, радуйся, заблудших от пути истинного много скорбевый, радуйся, милосердия и долготерпения учителю, радуйся, сущим в бедах, скорый помощниче,
радуйся, священномученіче Іоанне, скорий помощниче і теплий к Богу предстателю. Буря гонений от богоборцев во шуме на тя, богомудрий Иоанне, ты же слыша в сердце твоем глагол Господень, блажені есть их, да поносят вы ижди нут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще мене ради, в радости духа, пред судьями неправедными Христа мужески исповедал еси, и темничное заключение, уничижение и на смерть осуждение без ропота претерпел еси, жизни вечное взыскуя, ныне же со всеми святыми поеши Богу, аллилуйя. Слышал тебе, святителю Иоанне, православные люди и земли твои отеческие и ведящие тя, яко святителя богоносна и пастыря премудра, просиша первосвятителя Тихона отпустите тя на кафедру града Рижского, волнами нестроений обуреваемую, да иде же рожден еси плотью, там и духовную паству обрящиши от пастыреначальника Христа, мы же всем волю Божию уразумевающе вопием ти таковая. Радуйся утешение всех родов и весей, и же сподобишеся тя видите, и о тебе благословитеся, радуйся всего себе принеша в жертву живу, святую и благоугодну Богови, радуйся правды ревностный блюстителю, радуйся благолепия церковного усердный рачителю, радуйся паству твою молитвенно назираяй, радуйся с верою к тебе притекающих прошения исполняяй, радуйся посомых хранителю неотступный, радуйся всея латвийские земли предстателю Богом данный, радуйся священномученичи Иоанне, скорый помощничий и теплый к Богу предстателю, Боготечной звезде, воссиявшей на тверди церковней, подобен был еси, досточудне очи наш Иоанне, егда осмотрением Божиим, поставлен был еси на святительском престоле церкви, являя в себе образ мужа совершенно, дарами благодати духа, добродетельми и исповедничеством украшена. Православные же люди, таково и о них промышление Божие зряще, с радостью велию сретах утя, благодарно поюще, аллилуйя. Внегда поставлен был еси богомудрый очи Иоанне, на свечнице служения святительского земли отеческия, почался церковь православную, ветром гонений колеблемую, сохраните и утвердите, и воистину не в оче подвязался еси, яко трудами твоими и ныне живем и движемся есмы, сего ради ублажаем тя зовуще. Радуйся, укормила церкви твердо стоявой, радуйся, свет Христов верным воссиявый, радуйся, душетленному зверю стадо твое расхищатя непопустивый, радуйся, церковь, гонений сущую верной Христу сохранивый, радуйся, иерарше мудрый и благодатный, радуйся, правды Божия проповедниче велигласный, радуйся, делателю винограда Христова неленостный, радуйся, молитвенниче о пастве твоей неусыпный, радуйся, священномученичи Иоанне, скорый помощничи и теплый к Богу предстателю. Проповедник словес евангельских, еже не скрывайте себе сокровищ на земли, ни словом точию, но и делом явился еси святителю отче наш Иоанне, егда в подклете каменем соборного храма Рождества Христова, аки в пещере, в тесноте и скудости подвязался еси, смирением высокое стяжавы и нищету иноческую соблюды, ныне же в чертозях небесных со ангелы ликуеши поя Богу, аллилуйя. Воссия земля нашей всерадостный свет добродетелей твоих, святителю отче Иоанне, труды ко трудом прилагая, паству твою неленосно поучал еси в истинней вере пребывати, и заповеди Господни храните, и ныне светом богомудрых поучений твоих озаряешь и души верных, вопиющих ти таковая. Радуйся, светильниче божественного света, радуйся молитвы благовонное кадило, радуйся верных непреложное утверждение,
радуйся неверных, богомудрое обличение, радуйся апостольских преданий, верный хранителю, радуйся тайн Божиих, истинный строителю, радуйся, яко молитвами твоими козни вражие не звагаются, радуйся, яко ходатайством твоим болящие исцеляются, радуйся, священномученичи Иоанне, скорый помощничи и теплый к Богу предстателю. Хоть и не едино имел еси святителю Христов, я же Богу благоугождать и спасению людей твоих служите, ты же красоту церковную возлюбив, о устроении и обновлении храмов святых, безбожной властью разоренных, и о благочестии всеусердно прилежал еси. Подашь и нам, святителю Божией, благодатные силы, неленосно Богу работати, и церкви святей неустанно служите, да вкупе с тобою сподобимся пети Господу сил. Аллилуйя! Нового тя апостола и дивного строителя церкви латвийские вемы, святителю Отче Иоанне, яко во дни смуты и разделений благовествовал мир дальним и ближним, получая, яко во Христе Иисусе, несте иудей, не елен, но все едино есте, сего ради помози нам, грешным, единство Духа в союзе мира имети, да совокупление любовью тебе поем. Радуйся смятенных сердец умирителю, радуйся смирение и терпение учителю, радуйся начальствующим правления мудрого образ, радуйся архиереев православных похвало, радуйся любовью твоею, разделенная примиряяй, радуйся незлобием твоим, строптивые сердца покоряяй, радуйся, Отче благосердый, о спасении многих поревновавый, радуйся не своих си, но ближнего искавый, радуйся священномученичи Иоанне, скорый помощничи и теплый к Богу предстателю. Велю ревность о святей правде, имея и приблажение, противостал врагом Христовым, огненное словеса испущаяй, хитросплетение богоборцев разрушил еси, заблудшее на путь истины наставил еси, церковь православную от клеветы и поношений оградил еси, сего ради и мужем борьбы от патриарха Тихона наречен был еси. Мы же зряще таковые труды и подвиги твоя, со удивлением вопием о тебе, аллилуйя. Весь в Бозе быв, дар любви божественной стяжал еси, в ней бо милости истина сретостися, правда и мир облобызастася, скорби же человечести елея милосердия твоего утолишася. Мы же не радиви, многим печалям и недугам достойнее вихомся, ведущи тя помощника неусыпно, умиленно вопием ти. Радуйся всех скорбящих и обремененных заступниче, радуйся болящих и от нечистых духов страждущих, благодатный врачевателю, радуйся нищих кормителю и алчущих питателю, радуйся сирых защитниче и обидимых предстателю, радуйся в море житейстем обуреваемых тихое пристанище, радуйся, яко душевне и телесне изнемогающим о помощи к Богу ходатаю, радуйся спасительных благ земных и небесных щедрый подателю, радуйся от враг видимых и невидимых надежный избавителю, радуйся священномученичи Иоанне, скорый помощничи и теплый к Богу предстателю. Всем в гонениях и напастях сущим, образ долготерпения и мужества явился еси святителю Отче наш Иоанне, правду Божию защищая, столб злобы богопротивный обличил еси, скорби и клеветы приемля, беззаконных соборище не могуще заградить и праведная уста твоя, тайно ковы деяху погубить и тя поучахуся, ты же на Господа упование возложив, вопиял, аллилуйя. Ведь я многовещанный не возмогут по достоянию изрещи твоего к падшим милосердия, святителю Божий, ибо многожды от людей злых, нападения и скорби претерпевая, не ожесточил еси сердце твое, их даже нецей от них, в подаху в руце твоя,
ибо крепостью телесною и велею силою от Бога наделен был еси. Ты, Спаситель, не наказуя и кающаяся, с любовью приимал еси, поминающе убо таковое Твое к согрешающим благоснисхождение, вопием теси цевая. Радуйся в кротости и смирении Твоем, Христу Богу подражавый, радуйся незлобием Твоим, духа злобы победивый, радуйся крепкого терпения Адаманте, радуйся совершенного мужа образе, радуйся воине Христов непоколебимый, радуйся крест Христов, во оружие победы приемый, радуйся яко состраданием Твоим, скорби и печали наше утоляй, радуйся яко молитвами Твоими, кающиеся грешницы Царствию Небесному приуготовляются, радуйся священномученичи Иоанне, скорый помощниче и теплый к Богу предстателю. Спасительного Твоего подвига скончание предзря, свидетелю Христов Иоанне, всего себе в руце Божии предал еси, надежду спасения своего на Него единого возлагая, ибо умножившимся врагом Твоим, ближние Твои отдалече Тебе сташа, Ты же блажение жертвенную любовью, подвигоположнику нашему Иисусу Христу последуя, вошел еси на Голгофу страданий Твоих, взывая победную песнь «Аллилуйя». Стена тверда бысть, вера и люби Твоя ко Господу, богоносне очи наш Иоанне, в ней же утвердися сердце Твое, егда люди нечестиви, разум помраченный неверием имеяху, и злобою дышуще, нощею в дому Твоем руце убийственное на Тя возложивше, биением и ранами уязвляху и огнем опаляху, многострадальное тело Твое, яко не быть и на нем место цело и не уязвлено, обаче мужество души Твоей поколебать и невозмогоша, дивящийся убо величеству терпения Твоего зовем Ти. Радуйся страданием, исповедание совершивый, радуйся крови обогрением, ризу Твою святительскую красивой, радуйся сомученики, в радость Господа Твоего вшеды, радуйся имя Христово, кончиною Твоею прославивый, радуйся за овцы Твоя словесная, душу свою положивый, радуйся град на жригу, излиянием крови Твоя освятивый, радуйся и по смерти, любящих и чтущих Тя не оставивый, радуйся о спасении нашем, Бога вину умоляяй, радуйся священномученичи Иоанне, скорый помощниче и теплый к Богу предстателю. Пение Пресвятей Троице починых воздал еси священномученичи Иоанне, не словом точию и умом, но и живым всего себе в жертву принесением, подражая бо распятому за ныне порочному Агнцу Христу, положил еси душу за паству Твою, огнем бо все сожегся, в обители горния душею вошед, с ангелы поеши Богу, аллилуйя. Святозарную свящу, во мраце жития сущим, зрим Тя Богом прославленне, Отче наш Иоанне, Ты бо победоносно путь страданий прошед, от Христа увенчался еси, и ныне на небесех у престола Божия в сонме святых о нас присно ходатайствуеши, мы же земни по достоянию прославити Тя немогуще, и недоумением объяти бывше вопием Ти. Радуйся о Тебе же возрадовавшися ангели, радуйся ему же удивившися человецы, радуйся коварства вражия обличителю, радуйся слух адовых посрамителю, радуйся побозе и Пресвятей Богородице все наше упование, радуйся вою доли сей земной наше утешение, радуйся мученического Пресветлого Собора сияющая звездо, радуйся Церкви Христовой дивное украшение, радуйся священномученичи Иоанне, скорый помощниче и теплый к Богу предстателю. Благодать велею и щедрот обилие яви человеколюбец Господь, святей Церкви нашей,
яко дарова нам Тебе чудотворца нового і молитвенника богоприятного, чудес благодать источающа і недуги наша врачующа, тем же благодарим Тобою благодеющего нам Господа и раку мощей Твоих соборне обстояще, с любовью к ним притекающе и Христу зовуще, Аллилуйя! Поюще подвиги Твоя, священомученичи Иоанне, и святых мощей Твоих нетленных обретение, поминаем, яко еще ти живу сущу, изрек еси желание, по кончине своей быти погребенным во убозей своей пещере, в подклете соборного храма, ныне же по знахом, яко сими словесы, предрекло еси славное свое прославление и в собор принесение, сего ради соумилением вопием ти. Радуйся, Пресвятые Троицы, верны исповедниче, радуйся, Пречистая Богородицы, достойны избранниче, радуйся, ангельских воинств, собеседниче, радуйся, всех святых, свойственниче, радуйся, жертва Богу, благоуханная, радуйся со славою и честью во храме Божием положенный, радуйся нетлением прославленный, радуйся за подвиги Твоя на небеси венчанный, радуйся, священомученичи Иоанне, скорый помощниче и теплый к Богу предстателю. О великий угодниче Божий, священомученичи Христов Иоанне, Церкви Христовой, пресветлый светильниче и теплый о нас к Богу молитвенниче, прими сие хвалебное пение и умоли Христа Бога нашего, Церковь святую в мире и благочестии сохраните, нам же от всяких бед избавитеся, и небесного царствия сподобитеся, да с тобою на земле живых воспоем Богу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! О великий угодниче Божий, священомученичи Христов Иоанне, Церкви Христовой, пресветлый светильниче, и теплый о нас к Богу молитвенниче, прими сие хвалебное пение и умоли Христа Бога нашего, Церковь святую в мире и благочестии сохраните, нам же от всяких бед избавитеся, и небесного царствия сподобитеся, да с тобою на земли живых воспоем Богу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! О великий угодниче Божий, священомученичи Христов Иоанне, Церкви Христовой, пресветлый светильниче, и теплый о нас к Богу молитвенниче, прими сие хвалебное пение, и умоли Христа Бога нашего, Церковь святую в мире и благочестии сохраните, нам же от всяких бед избавитеся, и небесного царствия сподобитеся, да с тобою на земли живых, воспоем Богу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Ангелов творче и владыко всех, восхотев церковь латвийскую, в годину гонений сохраните, и людям страждущим утешение даровати, предизбра освяти и поставите святителю Иоанне, архипастыря и проповедника правды Отечеству Твоему, мы же вопием ти. Радуйся земли латвийские, прозябение святое, радуйся родителей благочестивых, отрасль пречестная, радуйся добродетели родителей Твоих унаследивый, радуйся послушанию и трудолюбию ими наученный, радуйся от юности разум совершенный явивый, радуйся из млада Христа возлюбивый, радуйся все заповеди Господни непорочно сохранивый, радуйся велий плод духовный о Христе сотворивый, радуйся, священомученичи Иоанне, скорый помощниче и теплый к Богу предстателю. Избранный архиерею, предивный угодниче Христов, церкви православное крепкое ограждение, страны нашей ходатаю и заступниче, прославляя прославльшего тя Господа, похвальное пение восписуем ти, якоже имея велие дерзновение ко святей Троице, от всяких нас бед свободи да зовем ти. Радуйся, священомученичи Иоанне, скорый помощниче и теплый к Богу предстателю. О, всеблаженне, святый священомученичи, святителю Отче наш Иоанне,
правди Божія поборніче і святия православної віри Христової защитніче, хулітелі і святия церкві облічителю, врагов прогонителю, обідімим покровителю і всіх вірних християн теплий предстателю, ти всею душею от юності заповіді Христови возлюбив єсі, і в одні гонєння лютого на віру православною, яко істинний пастир явився єсі, крестний путь прошед, поругання, заточення, клеветання претерпєвий, і тако мученический венец восприяв єсі, обретши благодать Господу, молітеся за ни, веми, яко ти, предстоя престолу Вседержителя, і маши веля дерзновение в молитвах пред Господем, и ныне смиренно припадаем и усердно молимся, о, скорый заступниче наш, святителю священномученичи отче Иоанне, услыши нас грешных и недостойных чад твоих, умоли всемилостивого Господа и пречистую Его Матерь, Пресвятую Богородицу, веру православную соблюсти, святую нашу Церковь укрепите в единстве мира и любви, отпадшие от святые Церкви паки возвратите, страну нашу латвийскую в мире, христианских добродетелях и благоденствии сохраните, помози нам и разум наш питати, не суетною мудростью человеческую, но смиренным познанием воли Божия, о святый угодниче Божий, не презри нас, молящихся Тебе, не токмо от бед и скорбей избавления просим, но силой твердости, великодушия и любви, дабы претерпеть и оные напасти, восстающие на ны, и спроси нам неослабное терпение до конца жития нашего, мир с Господем и грехов наших прощение, ей, святый священномученичи, моли Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Сына Божия, избавитеся нам от всякого зла, и сохраните храм сей, и град, и страну нашу, и люди благочестно чтущие Тя, от всякие напасти, от болезней, глада, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников и междоусобные брани, от клеветы и всякого злого обстояния, молитвами Твоими святыми, рассеянные собери, заблудшие на путь правый настави, старость поддержи, юные вразуми, младенцы воспитай, и всех нас, с любовью почитающих Тя утверди, да пребудем в любви друг ко другу, единомысленно исповедуя Отца и Сына и Святого Духа, Троицу единосущную и нераздельную, и тако да сподобимся небесного царствия, иде же славится пречестное и великолепое имя, Пресвятой и живоначальной и нераздельной Троицы. Аминь. Божественную благодать восприим, и безбожную лесть низложив, земли латвийские, а пастырь добрый явился еси, священномученичи Иоанне, божественную же любовью ум распалив, на огненную смерть доблественно дерзнул еси, тем же тезуименитно просящим тя даешь и благодатные дары, всего ради вопием ти, моли Христа Бога, при грешении оставление даровати, празднующим любовью святую память Твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богодухновенного исповедника Иоанна, претерпевшего муки лютые и живо сожженного, приял еси Господи, яко жертву непорочну, единцы и прославляя святые своя. Величаем, величаем тя, святителю отче Иоанне, и чтим святую память твою, ты бо молишь и о нас, Христа Бога нашего.